Андрей Чук, Наталья, представник Рады Майдана. Мы каждый день слышим в разных уголочках нашей Украины такие крики, как слава Украине, героям слава. Это принесло, принесли наши предки через гены партии Свободы. Это они нам принесли славу Украине и героизм. Они нам напомнили за это. Теперь за то, что они нам принесли, то, что они... Ну, на Майдан даже показали нам. Вообще, я евромайданница. Я когда была на Евромайдане, нам столько много исторических фильмов показывали. Я вообще тишилась. Тишилась, что хорошо, что есть свобода. Что вот она вот принесла нам, раскрыла. И, блин, я стала гордиться, что я украинка. Я стала любить еще больше себя, своих предков. Это так здорово. А теперь что происходит? теперь опять начинается путинская пропаганда. Только уже, извините, пожалуйста, в лице э, нашей э, сегодняшней власти, которая на наших костях, крови. на нашей крови патриотов наших, эти свободовцы, блин, они так э, тянули друг друга там на институтской, когда расстрел был. Сколько много из их лав перешли в самооборону, в правый сектор. Они все патриоты. И именно патриотов сейчас уничтожают. Я за то, чтобы было все справедливо. Если уже патриоты уж так там на Калашмате или чего -то, то давайте вспомним, откуда же пришел Порошенко и на чьих костях он пришел. И почему бы ему не заняться Аваковым. Кстати, Евромайдан был против единственного министра, это Авакова. Мы тогда кричали и до сегодняшнего дня кричим, что нам Авакам не нужен. И, как видите, результаты. Решили э, то тот, кричал, а в основном правый сектор, свобода, их сейчас уничтожают. И, наверное, это для них есть главная цель. А для нас главная цель, чтобы мы славили свою Украину и наших героев. И, будь ласка, отпустить наших героев. Слава Украине! Второе!